будет не всегда», — шептал мне голос. «Поверь, что это тоже все пройдет. Но знай, что с головы твоей и волос без моей воли дочь не упадет. Так будет не всегда. Не плачь, ты слышишь, я рядом, хоть тебе так тяжело, и небо все твои молитвы пишет. Так будет не всегда, дитя мое. Руками разгоню я в небе тучи, ответом солнце засияет над тобой. Я неизменный Бог, я вездесущий, и с теми я, кто рядом сердцем всем со мной. Так будет не всегда. Чуть-чуть терпения ты прояви. Доверься, доведу. Я не оставил даже на мгновение, а крепко за руку тебя всегда держу. Ты видишь лишь одни следы в дороге и думаешь, шагаешь ты одна? Нет, на руках ты, а мои здесь ноги идут путем, где ты бы не прошла. Иди за мной, ступай ко мне по волнам. Я шторму не позволю утопить, лишь руку протяну, скажу «довольно», стихию в моих силах усмирить. Так будет не всегда. Земля и небо пройдут, но знай, что лишь слова мои исполнятся обетованными для верных. Не опускай лишь рук, надейся, жди. Люби меня средь бурь и испытаний. Я Бог твой. Слышишь, ты мое дитя. Здесь на кресте написано на дланях: ты дочь отца, и боль твоя моя. Так будет не всегда, как утешение. Звучат слова мелодии небес, касаясь Божьих ран, в них исцеление. И боль всю отдаю кресту на крест. Аминь.